Наша виставка називається металеві метаморфози. Металеві метаморфози Євгена Василевського, який, напевно, сам відкриє свою першу персональну виставку і сам нам розкаже, можливо, чим він займається, як це називається, з чого він це все робить. Не постараюсь, В основному це матеріали із металовому. то есть это просто металлические отходы, которые не дошли до переплавки, которые я остановил, так сказать ну, а название название практически ну, какие можно придумать название танк он есть там это танк все мотоцикл ну машина какие дать название вот тут я очень вот такая цикл... цикл... серия такой, какую мы назвали парфюмные это такое, это очень удобно в плане рекламы сделать. Вот так. В таком плане. У нас так было питание, чи продаете вы свои работы и скільки вони может коштовых. Понятия не имею. Как можно принаймне их придбать? Тоже понятия не имею. Я пока на сегодняшний день я сейчас не делаю. На продажу ничего, потому что ну, проблемы с мастерской, очень много проблем. Поэтому на сегодняшний день я не делаю не Это На сегодняшний день это не коммерческое предприятие. Почему? Потому что хотя я продаю некоторые предметы, ну, скажем так, это не цена не оправдывает э, то, что в них влаживаешь реально. И сравнивать цену, она должна быть намного выше, чем, допустим, те же китайцы. Китайцы тоже делают такие вещи. Согнут две проволочки, все. И этим самым они, так сказать, ну, устанавливают свою цену. С ними бороться оно ну, нельзя. И если поставить их на поток, то можно сложить какую-то цену. А как можно сложить цену, если там делаешь одну вещь, она вроде бы простая, а с ней сидишь неделю? Так же, как, как, как это можно сложить цену? Или если бы я ее делал там на заказ, другому человеку. И тогда была какая-то установленная цена. А так просто, ну, я не задавался такой цели. В принципе, это делается просто. Выставляется в интернет, на интернет-аукционах тут больше даст. Все. И вот так устанавливается цена. Так реально. А? Абсолютно разный. Не, не вот, к примеру, этот вертолетик. Тут продолжается. Цепочки там, вон баллончики для заправки сифонов, проволочка, металл, там, подшипники, шестереночки, вот такой лом. Это все металлолом, то есть металлический лом в основном он ну, не бытового, а в основном ну, от автомобилей, так, как такого. в основном где подшипники, автомобиль, там, мотоцикл, вот. в основном это такой металлолом. you wow. want i do